Я считаю, что э, люди, которые в России, которые поддерживают Украину, они несут еще больший вред Украине, э, чем те, которые задники поддерживают э, Россию. Объясняю, объясняю почему. Э, дело в том, что э, украинцы видят этих людей и у них э, появляется такое мнение, как будто бы, как будто бы в России есть хорошие люди и Россию не надо так сильно ненавидеть. И они забывают на секундочку о тех всех зверствах, которые русские творили у нас. И у них градус вот этот градус русофобии падает. И я считаю, что это неправильно, потому что да, окей, вы сидите в России, вы поддерживаете Украину словами, но налоги вы платите в тот бюджет, с которого потом идет ракеты, летят ракеты. И э, то, что в этом словами ура Украина вперед, типа нам это от этого не холодно, не жарко, блять, уедь с этой страны, уезжай куда-то, я не знаю, Казахстан условный, блядь. не поддерживая э, экономику оккупантов. И от этого, да, тогда ты станешь адекватным человеком. До этого, как ты сидишь в России, окей, ты можешь поддерживать миллион раз Украину типа на словах, но э, от этого толку ну, ноль.